во имя Отца и Сына и Святого Духа. Не знаю, дорогие мои, куда ваши мысли обращаются при виде креста, умершего на нем Спасителя, а наши мысли обращаются к своему собственному гробу. Думается мне, что наша жизнь промчится точно так же, как мчится эта святая Четыридесятница. И для нас когда-то настанет Великая Пятница смерти и Великая Суббота упокоения в недрах земли. Великая она по, своему, по самому своему продолжению ее для нас. Ибо Спаситель был под землей три дня, а нам долго-долго нужно будет находиться под землей. Размышления об этом настолько благоприятны, что некоторые из благочестивых христиан почитают за долг иметь у себя на виду и на готове свои собственные гробы. Мы же, давайте, по крайней мере, перенесемся мыслью к нашему собственному гробу и посмотрим, что же будет тогда с нами. И на нашу главу, так же как и на главу Спасителя, возложит венец. Ибо Церковь Христова даже последнего из Сынов Своих не лишает всего знака окончания земных подвигов. Из чего бы вы хотели, чтобы был создан этот венец? Из роз и кринев небесных. Думается мне, пусть этим украшается достойное. А для нас будет полезнее, если сей венец будет соткан из тернии, чтобы он был подобен венцу Спасителя. То есть, чтобы он был из лишений и скорбей, перенесенных за имя Христова. Да коли мы ходим во плоти, «Сии тернии противны внутреннему нашему и внешнему человеку, ибо уязвляет его во главу». А в час смерти это, эти тернии – наилучшие украшение для, для нашей души. По этим священным терниям ангелы Божии, скорее всего, распознают в нас последователей распятого и отверзут нам рай, добытый Христом Его. Вероятно, в гробе нашем, когда мы будем там лежать, на нас будут и язвы. Как бы хотелось бы, чтобы эти язвы были не от руки врача, не от свирепости болезней. Как хотелось бы, чтобы среди этих ран наслось бы хоть сколько-нибудь места тем ранам, о которых говорил некогда апостол, а с язвы Господа моего ношу на теле моем. Мы в продолжении всей своей жизни носим на себе язвы и душевные, и телесные они не Господни. Почему же? Да потому что их на нас возлагает или наша плоть со страстми, или безумный мир за наше раболепство перед ним. Не с таковыми язвами подобает явиться перед Господом. коли мы во плоти Сии язвы нужно врачевать покаянием. Явятся, скорее всего, к нашему гробу и некий Йосиф с Никодимом. О, как бы хотелось, родные мои, чтобы эти Йосиф с Никодимом почтили нашу память и отдали долг последнего немножеством ароматов. Не напрасными издержками, на украшение гроба и плиты могильной, а на дела благотворения о душе нашей и на усугубление молитв церковных. Ибо что душе от украшения над гробных плит за пользу? перед престолом судьи вседержителя, душе не будет пользы от тленных золотых покровов над грудью. А единственное, что может помочь ей, это драгоценная риза заслуг Христовых, единая могущая покрыть нашу наготу духовную. Наконец, и наш гроб, подобно гробу Спасителя, будет запечатлен печатью. Слава тебе, Господи, что сия печать уже не Гаяфе, а матери нашей церкви. Но чтобы сия печать имела силу над нашим прахом, и могла охранять его от злобы духов поднебесной. Для этого нужно нам в продолжении всей своей жизни соблюдать сию печать, соблюдать ту печать, которая Матерь Церковь запечатлена нас в Таинстве Крещения, чтобы мы были верные и истинные последователи Христа. Но если бы мы будем христианами только по имени, если мы не будем соблюдать уставов церковных, если мы не будем духовно единины, соединены с Матерью нашей Церковью, то сия печать спадет с нас. Как спадает любая печать с вещества, не могущего удержать. Вот такие мысли, которые были у меня, когда я слушал Акафист сегодня, здесь ждителю нашего спасения. Кто хочет, пусть разделит их со мною и продолжит их для себя. Ибо у креста. Спасителя, после Его смерти. Ни о чем более достойном и помыслить-то нельзя, как о конце нашей собственной жизни.